о том, как враг разнообразно злокозни плел издалека, как чары бабьего соблазна не сбили с толку казака, как размышлял Ермак о жизни, о смерти, боге, об отчизне, о самом сложном и простом небесном царстве и земном. В главе 7, дай Бог, читатель, коль во Христе ты, ближний мой, соприкоснуться нам с тобой тем, что вдохнул в нас всех Создатель, чем все мы личностны всегда, душою, завистью плода. Глава 7. Зависть. Россия жезл восстановился. Раз к Ермаку в шатер под ночь ввел дочку Еличай. Влюбился в нее Кучумов сын. На, дочь. Была она юна, красива, как серна резвая и игрива. Любви сулила сладкий дар из-под прозрачных шалявар. Богатыря вобрав с усладой раскосым взглядом, вся она опасной прелести полна, желала быть ему наградой по доброй воле и любви, женой во плоти и крови. Уж как татарочка не пела под звонкий бубен и дутар, как в танце заходясь, не смела его порой касаться смело в изысках тонких женских чар. Она желала эти кудри. Ермак в глубоком целомудрии желание в корне подавил и казаком себя явил. Возьми-ка, величай ты дочку свою с невидностью ее. Твое, твое, мое, мое. Вы уж кольцу задали ночку. Вино и бабы казачкам, как мухам мед. Эх ты, салям, будь ты Христов, небо сурманин, и дочь твоя, как отпрыск твой, небо сурманкой. Я бы ранен ее, быть может, красотой милаху б эту взял женой. Ермак подобных предложений имел немало, без сомнений, в им покоренных городках. Но ведь премудрость, Божий страх, что в Ветхом не прелюбодействуй, в Завете Новом не смотри, нечистым оком не твори с женой фантазий и не действуй к желанию плоти всякий раз, как есть предмет для грешных глаз. Теперь, когда уж все смешалось, и грех возрос аж до небес, от целомудрия осталась лишь похоть, коей правит бес. Средь обольстительниц немало и наша опытность встречала, сколь слабы мы, столь слабых жен, как мы, не помнящих закон. Но их судить нам верх бесстыдства. А мы-то кто? Не кобели? С молодых ногтей, кто предпочли стыду все формы греховидства, кто к 20 годам потом уж стал развратным стариком. Мы все невинностью страдали, но часто ли мали от любви, холодным разумом смиряли огонь желания в крови. Блажен, кто поступью мужчины взойдет на брачные перины. Для брака на счастливый лад, да брачный опыт – сущий клад. Ты мальчик, брось девиц, есть дамы, а лет та пять старше, мало ли, учись. Что толку у молодых искать искусство? Мнение мамы – любить девицы не велит, когда в ней бес порой зудит. Верх мужества – не верх на бабах, греха творящих полноту, порой причинным местом слабых лишь поцелуй приник ко рту. Они создания вторичны, но Евиным грехом первичны.
Кобель, как опыт говорит, не вскочит, если сучка спит. Вот скажут, что она ненавистник. Нет, грешен я. Люблю я жен и слишком ими увлечен, но сердцеедом не завистник. И тем обед, кто сотворя, имел бы девок втихаря. К чему я это? С еличаем и с чаровницею его. А вот к чему. Ермак, да, знаем, был тверд обета своего. Опасных прелестей девица должна была тут удалиться, дивясь, что вовсе не старик, не возжелал в соку мужик. Закон гаремных жен Востока, веками вложенный закон, в ней не был удовлетворен. Как не любить ее жестоко? Ведь господин стал русский враг, ее возлюбленный Ермак. Ермак же занимался делом, в Ишимском устье суд творя, и он к неведомым пределам шел местью за кольца горя. Там, в битве же кровопролитной, сойдясь с толпой свирепо-слитной татар, своих казаков пять, мужей, которых как терять, но потерять пришлось. До ныне о них все песни там поют, и, поминая, водку пьют на деревенской луговине. Про дети их в родах бог весть, кого в родах у нас не есть. В сибирской уж тму таракани Ермак, зайдя в лесов предел, в бою при граде Ташаткани его же взяв, не восхотел упорно приступать к важнейшей, но крепости еще дальнейшей, с Кучумом в дальнем городке при Аусаклу озерке. Ермак реки Шиша достигнул, где дальше голая степь легла. Там дань в татарах не была. Татарам дань Ермак воздвигнул, трофеи взял в последний раз, распорядился и как раз в Искер с победой возвратился. Уже осталось из людей, с кем он в Сибирь в поход пустился, немного. За 3 года дней из 5 он 3 лишился, в семье их первый, с кем сроднился, кому отец он был и брат, с кем шел он в бой, и вот лежат. С ним нет уже Никиты пана, и Якова с ним больше нет, и нет уже, померк как свет, любимого кольца Ивана. Осталось только друг Матвей и ратных 200 с ним мужей. Ермак сидел в ночной Сибири, столь мрачен, может, в первый раз. Да, сделал он Россию шире, но и его был близок час. Час смертный, роковой. Он будет, но как и где, Господь рассудит. Ермак лишь знал, что к смерти влек его неодолимый рок. В кучумовых покоях сидя, он думал в отсветах огня: где, Господи, возьмешь меня? И вот, как сон второй раз видя, зрит воды в бликах, но живой их свет вскипает вдруг волной. И тьма тут Ермака объяла, и в тьме тысячи ока
мысль. Когда в ней ясность засияла, из вечности души взирала на жизни дни. Поди исчисль, и мысли очи, мысли уши, в нем зрили, слыша, мертвых души, их голоса и облик их с дней детских, юных, молодых, и ныне, и вовеки вечны. И сам он среди них был там, вне плоти, но живой и сам, где звезд пределы бесконечны, и здесь, в сей миг, не посторонь, у той свечи, чей гас огонь. Вот так свеча светло и жарко горит, но вдруг вспорхнул огонь. И уж свеча горит неярко, дыханием огонька не тронь, а то погаснет и погасну. Питать надежды понапрасну не стоило, растаял воск. Не так ль и нашей жизни лоск сотрется временем снедаем? Качнется жизни огонек, еще потлеет фитилек, и мы во тьме могил растаем, и отойдет ко праху прах до воскресения в вечных днях. Закон всех смертных непреложный – родиться, жить и умереть. Но смерть – соблазн без веры ложный, душой не умираем ведь. И сон стал явь, сон непробудный, и стал сон явь в день страшный, судный, и стало явью все вокруг. За смертью суд и вечность вдруг. О, скольких сева и авама душа метнется, если ад ей впереди. Да души зрят, звалось, зовется, будет звама одно нам имя. Жизнь одна, как вздох, возмогшим всплыть со дна. Господь Иисус Христос, Сын Божий, помилуй грешного меня. Так много раз к себе все строже молился, убоясь до дрожи, знамением крестным осеня себя от тени лишь лукавства. Прости, мы жизнь в самоуправство бросаем в гордости своей, пучины зрелищ и страстей, и лишь для плоти просим хлеба, и не насытимся никак. И принять мы готовы знак в душе антихристов. О небо, как много было грома битв, как мало тишины молитв. Ермак молился, знал, что грешит, молитвой в мысль с души лил свет, и свет и звезд зрил взгляд нездешен, и все грехи свои всех лет. Молился, знал, что жизнь клонилась, но тут видение явилось. Иван, и утро, и июнь, и светлый месяц в новолунь. И говорит Иван,
Но голос его звучит из всех цветов, звенит из тысяч колосков один, звенящих будто голос. Ерема, ласковее взгляни, земная жизнь, и мы одни. И вот пред ним стены не стало, и он Ивану вслед идет, а тот от крепостного вала его в туманный лес ведет. Нога, не чувствуя, ступает, стеклярусом роса сверкает. Ермак уже в лесу стоит и слышит все одно, что зрит Ивана, будто б издалека и вместе, будто б изнутри. Из рдяных облаков зари туманит светом солнце ока. Ивана в голос слышит он, но в образах иных времен. Сияя под лучом багряным, росинки капают с листа, восходит облаком духмяным слугов парная теплота. Вокруг от птиц многоголосие звенит, травинки и колосья трепещут, ветерок лишь дунь. Так утром молодоцвет июня раскрылся в откровениях лета, как раскрывается бутон, весь ароматом напоен цветка, и песнь звучит поэта. Я замер, я едва дышу, я слушаю, ты слышишь? То лес поэт протяжным шумом поет нам песню старины, каким не предадимся думам, какие не услышим сны, когда той песнью навеваем нам мир, которого не знаем, откроется порой неждан, и нас зеленый океан волнами хвойными омоет, и растворится суета, и снидет в душу ясность та, что нам в себе самих откроет тесные те думы, дай то Бог, глубокие, как леса вздох. Земная жизнь светло и важно плывет, красивая до слез. Под синью небо зелень влажно, кудрявых шелестит берез, и солнце свет. Какая сила! Земля, вобрав ее, застыла в соите с семенем плода, и было так в веках всегда. Мы мимолетностью своею похожи так на мотыльков, но как нам жаль полей, лесов, мир пропорхнув терять. Жалею смиренной грустью я о том, что мы когда-нибудь умрем. Нас погребут, помянут в смерти, того, что мыслит в нас сейчас, души не погребут, поверьте, и там, где гроб, не будет нас. Мы оживем, что знаем больше, как только жить, короче или дольше, но любим жизнь, как дети мы, и смотрим в звезды, в безднах тьмы, благоговея, как и прежде. И в нас встрепещет вся душа, когда в последний раз, дыша, оставим эту жизнь в надежде на вечную. О, дай то Бог в надежде испустить тот вздох.
коль в нуждах мы. А вы? Бог с вами. Коль красотой душа полна, ей льется серебра рублями с небес чеканная луна. В сиянье лес сребрятся елки, их будто спицами иголки узоры ткут перед собой и вверх бросают мишурой над светлячковым разнотравием звенящих жизнью полных нив. Чем полон я и чем счастлив? Над колокольным православием льет мир, спасая красота, свет чист, как истина чиста. Ермак очнулся. Свет в оконце и луч янтарный по коврам. А в том луче, блестя на солнце, пылинки вьются тут и там. Иван ведь умер, но видение души явило оживление, и живо было так оно, как этот луч зари в окно и пыль, что в том луче кружила. Быть может, звезды так кружат, что в безднах вечности горят. И Ермака тут осенило. Нет там, или здесь, где, или нигде, но жизнь и смерть в одной воде. Он думал, луч, и вот картина. Неважно, сон ли, наявуль, мы пыль в луче, все заедино, кто жил или не жил, я живу. И там, вне времени и плоти, идем к Отцу мы через Христа. Ветхозаветной встреч в субботе в завете новом полнота. Бессмертны мы, вернее это, чем то, что слышишь, брат меня. Сияет крест Христова дня, приблизилось Господне лето, и Царство Божие нам встреч грядет через смерть в жизнь бесконеч. Ермак тут мягко улыбнулся, как нежно любящий отец. Душой ты, Ваня, обернулся и говорил-то, как мудрец. То лес поэт. Ах ты, забава! А кто поэт? Не знаю права и слова я такого. Он был ангелом других времен. Ермак еще раз помолился. Звал мир в свой день. Ведь ночь прошла. Какая это ночь была. Вошел Микулич. Он явился, как кот, неслышно, втихаря. Разведчиком ведь был не зря. Здоров, Были Тимофеич. Спалось как? Вижу, что не спал. А тут один злодей-злодеич, татарин к нам. Никто не звал. Он про купцов бухарских бает, что, мол, кучум так точно знает и путь, и время их к тебе, и весь товар возьмет себе, как только их подкараулит. Грит, мол, на ярманку их нет, что напугал кучум, взяв след. По мне татарин так мудрует. Спытать бы? Прикажи. Могу. И вмиг огонь я разожгу. Опять ты за свое, Микулич, пытать да жечь. Ты что же, кат? Я твой Ермакар Караулич. Лазутчики ж про нас все зрят, и будут все татары рады нас заманить в свои засады. В засаду ведь попал Иван. Придет, быть может, караван. Ну, а про ката ты напрасно. Сам знаешь, я ведь не палач. Микулич, ты еще заплачь, а с караваном больше ясно, тем и ночью. Надо выручать, идти с подмогой и искать. Гляди,
Кабы не промахнуться, все звесь, на то и голова. Татары, куры ж как несутся, так и мечут лживые слова. Я бы не верил никогда им. К шайтану их, как раз туда им. Сегодня выгодно, коль свой, а завтра смотришь, тать чужой. А я Микулич по Микуле. Отец Микула говорил, татарам верь, когда вложил в свои карманы две тыдули. Одну на ихнем невзначай, другую на другой случай. Добро бы бились в честной драке, из-под тишка все норовят. Они ж неверные, собаки честно драться не хотят. Ермак взглянул повеселее. Ну ладно, позови Матвея. Татар агулом не вини. Татары разные они. Ермак тут вспомнил Мамиткула. Тот резал русских, грыз, как зверь. И что же Мамиткул теперь? Судьба иначе повернула. Теперь царевич Мамиткул служить России присягнул. Хотя он верный был блюститель закона Магомета, но ему не был Ермак мучитель. К царю отправил, и давно, еще весною, по указу, едва лишь пережив заразу цинги, он среди нужд и треп, голодный, нес ему свой хлеб. Ему ж дал вотчины службу в Москве, приветив государь. Служил тот, даже умер царь. Он, помня Ермакову дружбу, служил России в вере строк. В разрядных книгах даже мог писаться сыном Алтаула. То есть отец был Алтаул, но не кучум у Мамиткула или Муртаза. И Мамиткул до смерти верен был России. Хоть верен был своей стихии, как соболь верен в век тайге. Признавши друга во враге, царевич, Ермаку дав слово, не обманул и не бежал. И ночью в спутника кинжал, хоть было то ему не ново, бежать, чтоб с плена, не вонзил. И в слове дружбы крепок был.